It's very simple, but most important to have perfect shape from each position. About 20-25 times repetition, that's quite good for now. 10 times, please. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О хорошем исполнении говорит то, что если вот они сами начали делать и их не перекашивает, они делают, значит, они делают уже достаточно хорошо. Если у них начинается в одну сторону перекос, падают там либо плечи, либо ноги, это говорит о том, что где-то они уже начинают сгибаться и выполнять неправильные упражнения. If you see a gymnast doing exercise uncomfortable, you can see gymnast in good control of the body, good balance. So that means gymnast ready for next stage. То же самое упражнение, только из положения лежа на спине. Okay, turn around to your back. So same exercise, only start from different position. Поехали. Okay, dish. Поднимаемся. One. Arch. Two. Можно dish. Побыстрее. You can do a little bit faster. Four. Five. Seven. Six. Ten. Лодочку подними, пожалуйста. Just this position and hold. Вторая, чтобы спина была круглая. Вытяни плечи с руками еще. Вот такое положение. So the back must show collar back all the time. Часто бывает, когда неподготовленные гимнасты, они сгибаются здесь в тазу и опускают руки. If gymnast quite weak, you will see increasing angle in the hips and arms going forward like that. So that shows very weak person, yeah? Уже для более подготовленных спортсменов. So здесь будет потяжелее. So next exercise will be a little bit harder. The people who already quite physically prepared. То у нас были лодочки опорой на середину тела, а теперь наоборот на периферию, на руки и ноги. So we do exactly same exercise, only in different situation. И точно так же поднимаем закрытое положение и опускаемся. Делаем как пружиночка. 20-25 раз. Same 20-25 times will be good. Очень важно, чтобы не было углов ни в плечах, ни в тазу, и поясница не проваливалась. So most important thing, shoulders always open, hips always open, and walking the low back walk in action. Yeah. Ну и, соответственно, подготовленные могут сами выполнять. Неподготовлено можно с помощью. Gymnast still not quite strong yet, so coach will be welcome to help a little bit, yeah. Которые только начинают, например, этим заниматься. Более щадящие условия после лодочек. Сейчас, не знаю, здесь удобно будет показать. Например, на шведской лесенке можно будет сделать точно так же. То есть под 45 градусов они будут разгибаться, закрываться. Okay. If you want, if you think your gymnast not quite ready for this level, you can use something slightly... Иди сюда, мы сейчас здесь покажем. Такой переходящий. Okay, intermediate exercise. So that's for example. So arms a little bit higher. Вот, то есть... Вот в этом положении также они будут разгибаться, закрываться. Okay, this range, so a little bit easier than proper one. А дальше уже будем переходить на курбетчики. Жень, давай. And next we're going to explain how you need to do a courbette, donkey kick or something. Первое, с чего будем начинать, это эти упражнения, это с прямой ровной стойки, такой же, как лежа на полу в партере. So, start position would require it from perfect handstand, without any arch, just totally straight body, as you see the body line on the floor in the beginning of conditioning. Вот, и здесь тоже необходимо, первое, выпрямить линию, и потом упираясь вот так в плечи, чтобы они сами силой дожимали до стойки, и дожать. Вот такое положение, да. Кто уже может гимнаст, их можно не держать, они вот сами будут. Okay, this exercise obviously quite... Только пресс. From start position perfect, you just extend the shoulders, and gymnast by your force has to be pressed down back to handstand. So coach, a little bit help. Стараемся в пояснице не прогибаться, только в плечах. So, low back staying straight without change. So all action going from the shoulders. Порядка 10 раз. If you repeat 10 times, maybe 15, that will be fine. Хорошо. Без углов и упруга.
So the body has to be like a spring, you know, strong and spring. Yeah. Ну а дальше, соответственно, про классический курбет. Женя, покажи просто, пока без отскока, курбет изначального положения конечно. Okay, now we see курбет from handstand. Да, первое, с чего начнем, что разогнулись в положение, в котором прокачивались только что, и оттуда из разогнутой лодочки с максимальным ускорением в закрытую лодочку перевести. Okay, so we just use preparation for this now. Gymnast has to do by himself. Start position, fully extended shoulders, and from there snap down and finish in this position on the floor. Еще раз, Женя, повтори. Вот. Дальше следующий момент, okay, на который надо обратить внимание, что делаем курбет, чтобы руки смотрели, вот где они были в стойке на руках, когда курбет заканчиваем, встаем на ноги, кисти должны смотреть в это же положение. Okay, most important, you have to look when gymnast finish. If you look at start position, hands on the floor, on the springboard, when you finish on the feet, the direction of the hands has to be exactly the same point to when you're coming from, yeah? Да. А уже потом, когда будем добавлять подскок, нам будет чем махать. So eventually, when required to do after donkey kick snap, jump up, so you would be able to use your arms to lift. Покажи курбет, подскок. So now show everything together. И отскок с руками. Okay. And now, please use your arms. Вот. Вот такое положение. Okay, that's no bad example. This we call classic курбет. Or donkey kick. Вот. А дальше будем немножко усложнять и переходить уже на шляк назад. Next would be more difficult task to use курбет for back flick. Основное правило шляка это делать его не прогибаясь. Okay. Most important requirement for to do back flick without bend the back too much. You have to be body straight as possible. И так, чтобы проверить правильность шляка, уже встань. Вот сюда руками упрись. И сделай кувырок назад в стойку с прямыми руками, ногами. So test back drill to handstand. Да, вот okay. Таким положением. И засечь нужно то положение, где он оказался в стойке на руках. So you need to look when he does back drill to handstand. Point the see when they finish handstand position and put some chalk on the floor. So you have to remember helping you to predict the distance of backflip. И, соответственно, фляг мы будем стремиться руками попасть именно в ту точку. So we try to backflip to get in same point as the finish handstand. Давай. Я тебе сейчас помогу вот так раскачивать. Помнишь, как не с места вот отсюда руками упрись. Вот. И на третий смотри, что делаем. У меня спиной упирайся в ладошку. Раз. Два. И на третий фляг. Понял? Два кача на третий фляг. Раз. Два. И спиной дави. Вот такое положение. Okay, that's a very good example for obviously normal course. Еще разочек, давай. Раз. Два. И обратить внимание, что из какого положения он начал работать фляг, в это же положение и заканчивает. So very important to see start position equally finish position. If you see from this position, this has to be copy of the start. Если заканчивает фляг вот в такое положение руки вверху, в момент отталкивания их уже под нагрузкой начинает прогибать, и бланши получаются низкие и прогнутые. Okay, if gymnast finish back flick with arms up already, in moment when gymnast doing take off, you can see arms, knees going forwards, and straight arms are getting quite low. Okay. Ну, это то, что касается фляг. А потом уже будем комбинировать курбет, фляг соединять. Okay, that's possibly the most important advice towards back flick. I'll need to get the perfect flick. Mm-hmm.
Ну и дальше добавляем также по классике уже будет подскок и курбет, сделаем курбет фляг отскок с руками вертикально и курбет фляг с руками. So next will be flick straight jump, flick straight back some side, something towards bigger tumbling.